Глава 82. Едва этот звук вырвался наружу, Селянь быстро закрыл рот рукой. Юный воин рывком развернулся. «Ваше высочество!» Селянь йодной рукой опирался о землю, другой крепко зажимал себе рот. Дыхание принца сбивалось, плечи подергивались. Только слыша звуки и глядя на его фигуру со спины, можно было решить, что он плачет, глотая слезы. За всю жизнь селяню, неважно, до Вознесения или после, еще никогда не приходилось переживать столь мучительные моменты. Даже мучительнее, чем самые суровые тренировки в монастыре Хуанцзи. Рука, на которой принц держался, обессилила, и он упал на бок. Лежа на земле, сквозь туманную дымку принц увидел, что юноша, кажется, собирается войти в пещеру, поэтому крикнул: «Не подходи! Я же сказал, чтобы ты не услышал, не подходи!» Юноша застыл. Селянь с огромным трудом перевернулся лицом к сводам пещеры, на силу выровнял дыхание. Волны жара накатывали одна за другой, прокатываясь по всем конечностям и косточкам. Оборотни, слыша, как принц ворочается с боку на бок, как пылает в нем огонь, захлопали в ладоши и рассмеялись, перебивая друг друга: «Милое ваше высочество, чего же ради такие страдания? Сегодня ты, боясь потерять последователей, отказываешься от наслаждения, а завтра не осмелишься сделать еще что-то, и снова из страха потерять последователей. Какой же из тебя небожитель? Разве ты таким образом не становишься преступником под пытками, что связан по рукам и ногам этими твоими последователями? Таким божеством можно и не становиться. Как ни крути, все растеряется в итоге. Почему бы не подумать об собственном удовольствии? Последователи приходят и уходят, к чему заботиться о них?» На висках селяня проявилось несколько бледно-голубых вен, он немного потерял контроль над эмоциями и гневно выкрикнул: «Замолчите!» Оборотни, разумеется, не страшились принца в такой момент и вновь насмешливо обратились к юному воину: «Диди, скажи, мы ведь все верно говорим». «Ха-ха-ха-ха, хи-хи-хи. А каково тебе там стоять?» Не тягостно ли? Холодный пот уже катился с принца, намочив его целиком. Раздражение в душе селяня достигло предела, он яростно разорвал одежду на своей груди, стремясь ощутить хоть легкое дуновение прохлады. Но лишь услышав звук рвущейся ткани, принц опомнился, откуда у него в руках вдруг взялись силы. Это мимолетное ощущение исчезло в мгновение ока, но стоило принцу внимательно оценить свое состояние, он обнаружил: все верно, онемение прошло, силы постепенно возвращались, только сердце селяня, напротив, тяжело осело. Тех, кто оказался в плену нежных объятий, вначале ожидало онемение и истома по всему телу, а после — раздражительность и вспыльчивость. Теперь онемение отступало, и очень скоро наступит приступ буйства. Конечно, принц намеренно установил на входе в пещеру 2 барьера, второй из которых предназначался как раз для того, чтобы задержать его самого, когда он потеряет разум и попытается вырваться наружу. Но если принц придет в бешенство, неизвестно, сможет ли барьер его сдержать. В короткие секунды чистого сознания, путь к которым был нелегок, не теряя времени, мысли селяня закружились со скоростью молний, размышляя о способах противостояния чарам. Внезапно он подумал вот о чем: действие нежных объятий обычно протекает очень быстро. Можно сказать, стоит только крови ударить в голову, и жертва теряет над собой контроль. Почему же принц продержался так долго? Неужели, кроме того, что он обладал достаточной способностью преодолеть тревожащие мысли, не имелось каких-либо иных причин? Подумав об этом, селянь сделал глубокий вдох, чуть повернул голову и обратился к юноше, чья фигура виднелась у входа в пещеру, желая войти, но при этом не решаясь: «Ты входи». Юный воин, услышав зов, кажется, в тот же миг захотел бежать к принцу со всех ног, но, сделав пару шагов, будто вспомнил недавний гневный крик селяня: «Чтобы ты не услышал, не входи», и вновь засомневался, стоит ли ему идти туда. Селянь, столь скоро отказавшись от прежних слов, уже успел пожалеть о них и добавил: «Входи, остальное пока не важно». Юноша, отбросив сомнения, ворвался в пещеру. Своды пещеры были узкими и длинными, внутри царили тепло и влажность, да еще темнота, вытяни руку, и не увидишь пальцев.
Только полагаясь на сбивчивое дыхание, которое Селянь усилием воли старался сделать как можно тише, юноша на ощупь добрался до него и остановился ровно перед принцем. Селянь повелел: «Положи меч на землю. Рядом со мной, недалеко». Юный воин отозвался: «Слушаюсь», затем добровольно выдал свое единственное оружие, которым мог защищаться, положив его так, чтобы Селянь мог дотянуться рукой. Принц продолжил: «Прошу, помоги мне подняться». Юноша припал на колени рядом с ним и протянул обе руки, чтобы поднять Селяня. К его неожиданности, стоило ему приступить, как кончики пальцев коснулись не ткани одежд, а разогретой кожи. Юноша немедленно отдернул руки. Селянь же, которого внезапно обожгло горящими пальцами, тут же вспомнил, что в порыве смятения и мучения, пока барахтался на земле, он разорвал на себе верхнее одеяние. В обычной ситуации в том, чтобы мужчине обнажиться по пояс, не было ничего постыдного, однако в сложившихся обстоятельствах это выглядело весьма неловко. Но заострять внимание на неловкости ситуации не стоило, а лучше делать то, что нужно сделать, и тогда неловкость пройдет. Возможно, и юноша все понимал, поэтому, не дожидаясь, пока Селянь заговорит, снова протянул руки, быстро приподнял принца за обнаженные плечи, усадил и тут же отпустил. Селянь прислонился к стене пещеры, прижался к прохладному камню спиной, и ему немного полегчало. Ощутив, что юноша отступил на 2 шага, принц поспешно остановил: «Подожди, не уходи», чтобы принц не приказал. Юный воин исполнял неукоснительно, он тут же застыл на месте. Селянь произнес: «Срежь небольшую прядь моих волос. Мне нужно кое-что сделать». Юноша утвердительно отозвался и протянул руку. Вот только во тьме трудно было что-то разглядеть, а длинные волосы Селяня сплошным водопадом спадали Тому за спину, поэтому юному воину не удалось сразу на ощупь отыскать нужное. Вместо этого он неосторожно дотронулся до груди Селяня, мышцы которой были гладкими и упругими, а кожа покрылась тонкой испариной, поэтому скользила от прикосновения. Селяню и раньше с трудом удавалось сдерживать эмоции, а когда юноша прикоснулся к нему вот так, совсем не к месту, грудь мгновенно будто бы пронзила разрядом молнии, а онемение вновь охватило все тело, и принц издал тихий-тихий стон. В то же мгновение двое в пещере буквально окаменели. Тем временем цветочные оборотни снаружи навострили уши и подползли ближе, чтобы подслушивать, разве могло случившееся ускользнуть от их внимания. Послышалось хихиканье: «Го, что это там творится внутри? Умираю со стыда, не могу больше слушать», слушая, как они осмеивают потуги принца держать себя в руках, Селянь стиснул зубы и прошипел: «Ах вы!». Услышав по голосу, что принц рассержен, юный воин второпях убрал руку и не осмелился протянуть снова. Селянь, конечно, скрипел зубами не из-за него. В глазах принца этот рядовой был всего лишь ребенком. Подумав, что, наверное, обидел юношу, Селянь смягчился: «Не пугайся, продолжай. Не обращай на них внимания». Тот хрипло отозвался: «Слушаюсь». Но, кажется, душу его все же охватило крайнее волнение, и юноша очень долго не мог дотронуться до нужного места. А тронув и обнаружив, что вновь ошибся, тут же отдергивал руку. В конце концов пришлось ему в смятении проскользить руками по груди Селяня, отчего того охватила такая истома, что стало нестерпимо тяжело это выносить. Принц всей душой желал бы сейчас с силой удариться головой о стену позади, чтобы потерять сознание. Наконец юноша нащупал дрожащий кадык Селяня, потянулся дальше и поймал прядь волос. Он схватился за тоненькую прядку, крайне осторожно срезал ее мечом и тут же отрапортовал: «Ваше Высочество, готово». К тому моменту к Селяню снова вернулись силы, он даже смог поднять руку. Принц обратился к юноше: «Дай мне руку». Юноша протянул ладонь. Селянь забрал у него тонкую прядь и кое-как наспех завязал узелком на пальце юного воина. Тот некоторое время не мог пошевелиться, затем дрожащим голосом спросил: «Ваше Высочество». Это Селянь со вздохом сказал: «Скоро наступит вторая стадия действия благоухания цветочных оборотней. Я позаимствую твой меч, и если вдруг кто-то захочет тебя ранить, подними вот эту руку перед собой, так ты сможешь защититься».
А теперь скорее уходи». Спустя долгое время юноша все же покинул пещеру. Цветочные оборотни заголосили, вышел, ну наконец-то, оставил нас снаружи, а сам проник внутрь. «Дружок, ты поступил совершенно бессовестно», тем временем селянь ощущал, как все больше сил приливает в конечности. Он сделал глубокий вдох, правой рукой схватился за оставленный юношей плохонький меч, успокоив мысли и дух, поднял оружие и резанул себя по левому предплечью. Тем самым он будто разрубил пелену тумана перед собой, чувства немного прояснились. Все именно так, как он предполагал, из раны на предплечье стремительно хлынула свежая кровь, а селянь тем временем будто ухватился в душе за спасительную нить, когда казалось, что все пропало. Благоухание нежных объятий делало человека беспокойным и вспыльчивым, пробуждало желание, крепко спящее в глубине души. И чем сильнее эти желания подавляются человеком, тем яростнее они вырвутся наружу, стоит ему вдохнуть аромат цветов. Ну а селянь всегда подавлял внутри, помимо чувственной жажды, еще и жажда убийства. И его жажда убийства нельзя было утолить уничтожением нечисти. Поскольку различных тварей он и ранее умертвил немало, ни о каком подавлении желаний не может идти речи. Объектом убийства непременно должен быть человек. Или же божество. Лишь таким образом появляется ощущение нарушения запрета. Перед тем, как войти в пещеру, селянь для установления барьера порезал сам себя, и стоило ему увидеть кровь, это немного ослабило действие аромата нежных объятий. Поскольку самоубийство — это тоже убийство, причинение вреда себе — это тоже проливание крови. Говоря начистоту и фикс, начистоту и чувственная жажда, и жажда убийства — это все проявление крайне агрессивной страсти, селяню даже приходилось слышать от кого-то мнение, что изначально оба — суть одно. Таким образом, если взять данное утверждение за основу, можно найти способ замещения и тем самым пережить это тяжкое испытание. Убедившись в своей правоте, селянь без тени промедления снова резанул себя по предплечью. И каждый порез возвращал ему еще немного ясности сознания. Вот только в момент, когда сердце принца охватила радость, неизвестно, были ли причиной тому чары нежных объятий, во власти которых он все еще находился, но в ту секунду, когда его жажда убийства получила удовлетворение, изнутра селяня внезапно хлынуло бушующее удовольствие. Волна удовлетворения захлестнула истомой и дурманом каждый цунь, каждый уголок тела принца, от макушки до кончиков пальцев на ногах, с легкостью сметая на своем пути все барьеры, которые принц так долго и с таким трудом возводил. И когда селянь наконец осознал это, тихий стон уже вырвался из его груди. Если не знать наверняка, что в пещере он один, селянь ни за что не осмелился бы поверить, что этот звук издал он сам. От испуга принц вздрогнул и широко распахнул глаза, подумав, но ведь способ явно действенный, как же так? Снова бросив взгляд на меч, он внезапно вспомнил, что юный воин этим самым оружием срезал стебли цветов и даже убивал уже принявших человеческую форму оборотней. И лезвие меча давно запачкалось соком нежных объятий. Когда принц с его помощью поранил себя, ища избавления, в первый удар он вложил только 1/5 часть силы, но чтобы достичь того же эффекта облегчения страданий во второй раз, пришлось ударить уже с 3/3 частью силы. Разве это не самое настоящее утоление жажды отравленным вином? Все-таки селянь разгорячился до головокружения, иначе он давным-давно заметил бы эту деталь. Принц ругал сам себя в душе, но в сложившейся ситуации ему оставалось только оторвать левый рукав одеяния и со стервенением протереть меч, затем оторвать точно так же правый рукав и запихать себе в рот, крепко сжав в зубах, изо всех сил стараясь держать себя в руках. За сжатыми губами и стиснутыми зубами стоны через силу сделались прерывистыми. Но только пещера сама по себе порождала эхо, и любые тихие звуки здесь многократно наслаивались друг на друга, усиливались и выносились наружу. К тому же юный воин, послушав указания принца, завязал глаза и теперь полагался лишь на слух, который по той же причине стал намного чувствительнее. Как он мог не почувствовать сие странное явление? Не в силах сдержаться, он с дрожью в голосе позвал: «Ваше Высочество,
Оказаться в подобном неловком положении поистине стало для принца позором всей жизни. Селянь даже представить не мог, что с ним будет, если кто-то увидит его таким. Даже несмотря на полнейшую темноту пещеры, все равно вынести подобное невозможно. Принц закричал: «Не входи!» Однако из-за того, что он все еще крепко сжимал во рту тряпицу, крик его превратился в невнятное мычание, которое вызывало крайнюю жалость. Юноша, услышав, заволновался еще сильнее.